Привет, меня зовут Николай. В детстве мне всегда нравилось заниматься с автомобилями. Папа всегда брал меня в гараж. А сейчас, когда я повзрослел, я купил себе старый ретро-автомобиль, и стали возникать проблемы с его техническим состоянием. Первоначально, конечно же, я залез в интернет, купил себе каких-то книжек по ремонту автомобилей, но понял, что мне не хватает практики. Друг посоветовал мне эти курсы, я пошел на них. Что мне нравится, что теория всегда сопровождается с практикой. Очень много практических занятий, на которых я могу узнать все детали и все нюансы по ремонту автомобилей.